Здравствуйте всем! Сегодня у нас первый вечер в рамках наших сказок у камина. И мой выбор пал на книгу «Маленький принц», которую я очень люблю. И я буду показывать вам иллюстрации автора, потому что без них первые главы читать невозможно. Начну с предисловия. Лиано Верто. Прошу детей простить меня за то, что я посвятил эту книжку взрослому. Скажу в оправдание, этот взрослый мой самый лучший друг. И еще он понимает все на свете, даже детские книжки. И, наконец, он живет во Франции, а там сейчас голодно и холодно. И он очень нуждается в утешении. Если же все это меня не оправдывает, я посвящу книжку тому мальчику, каким когда-то был мой взрослый друг. Ведь все взрослые сначала были детьми, только мало кто из них об этом помнит. Итак, я исправляю посвящение Леону Верту, когда он был маленький. Когда мне было 6 лет, в книге под названием «Правдивые истории», где рассказывалось про девственные леса, я увидела однажды удивительную картинку. На картинке огромная змея-удав глотала хищного зверя. Вот как это было нарисовано. В книге говорилось: удав заглатывает свою жертву целиком, не жуя. После этого он уже не может шевельнуться и спит полгода подряд, пока не переварит пищу. Я много раздумывал о полной приключении жизни джунглей и тоже нарисовал цветным карандашом свою первую картинку. Это был мой рисунок номер 1. Вот что я нарисовал. Я показал мое творение взрослым и спросил, не страшно ли им. «Разве шляпа страшная?» – возразили мне. А это была совсем не шляпа. Это был удав, который проглотил слона. Тогда я нарисовал удава изнутри, чтобы взрослым было понятнее. Им ведь всегда нужно все объяснять. Вот мой рисунок номер 2. Взрослые посоветовали мне не рисовать змей ни снаружи, ни изнутри, а побольше интересоваться географией, историей, арифметикой и правописанием. Вот как случилось, что 6 лет я отказался от блестящей карьеры художника. Потерпев неудачу с рисунками номер 1 и номер 2, я утратил веру в себя. Взрослые никогда ничего не понимают сами, а для детей очень утомительно без конца им все объяснять и растолковывать. Итак, мне пришлось выбрать другую профессию, и я выучился на летчика. Облетел я чуть ли не весь свет, и география, по правде сказать, мне очень пригодилась. Я умел с первого взгляда отличить Китай от Аризоны. Это очень полезно, если ночью собьешься с пути. На своем веку я много встречал разных серьезных людей. Я долго жил среди взрослых. Я видел их совсем близко. И от этого, признаться, не стал думать о них лучше. Когда я встречал взрослого, который казался мне разумнее и понятливее других, я показывал ему свой рисунок номер 1. Я его сохранил и всегда носил с собою. Я хотел знать, вправду ли этот человек что-то понимает. Но все они отвечали мне: «Это шляпа». И я уже не говорил с ними ни об удавах, ни о джунглях, ни о звездах. Я применялся к их понятиям. Я говорил с ними об игре в бридж и гольфе, о политике и о галстуках. И взрослые были очень довольны, что познакомились с таким здравомыслящим человеком. Так я жил в одиночестве, и не с кем было мне поговорить по душам. И вот 6 лет назад пришлось мне сделать вынужденную посадку в Сахаре. Что-то сломалось в моторе моего самолета. Со мной не было ни механика, ни пассажиров, и я решил, что попробую сам все починить, хоть это и очень трудно. Я должен был исправить мотор или погибнуть. Воды у меня едва хватило бы на неделю. Итак, в первый вечер я уснул на песке в пустыне, где на 1000 миль вокруг не было никакого жилья. Человек, потерпевший кораблекрушение и затерянный на плоту посреди океана, и тот был бы не так одинок. Вообразите же мое удивление, когда на рассвете меня разбудил чей-то тоненький голосок. Он сказал: «Пожалуйста, нарисуй мне барашка». «А? Нарисуй мне барашка». Я вскочил, точно надо мною грянул гром. Протер глаза, начал осматриваться. И вижу, стоит необыкновенный какой-то малыш и серьезно меня разглядывает. Вот самый лучший его портрет, который мне после удалось нарисовать. Но на моем рисунке он, конечно, далеко не так хорош, как был на самом деле. Это не моя вина. Когда мне было 6 лет, взрослые внушили мне, что художника из меня не выйдет, и я ничего не научился рисовать, кроме удавов снаружи и изнутри.
Итак, я во все глаза смотрел на это необычайное явление. Не забудьте, я находился за тысячами миль от человеческого жилья. А между тем, ничуть не похоже было, чтобы этот малыш заблудился или до смерти устал и напуган, или умирает от голода и жажды. По его виду никак нельзя было сказать, что это ребенок, потерявшийся в необитаемой пустыне вдалеке от всякого жилья. Наконец ко мне вернулся дар речи, и я спросил: «Но что ты здесь делаешь?» И он опять попросил тихо и очень серьезно: «Пожалуйста, нарисуй барашка». Все это было так таинственно и непостижимо, что я не посмел отказаться. Хоть и нелепо это было здесь, в пустыне, на волосок от смерти, я все-таки достал из кармана лист бумаги и вечное перо. Но тут же вспомнил, что учился-то я больше географии, истории, арифметики и правописанию, и сказал малышу, немножко даже сердито сказал, что не умею рисовать. Он ответил: «Все равно, нарисуй барашка». Так как я никогда в жизни не рисовал баранов, я повторил для него одну из своих давних картинок, которые я только и умею рисовать, удава снаружи. И очень изумился, когда малыш воскликнул: «Нет-нет, мне не надо слона в удаве. Удав слишком опасный, а слон слишком большой. У меня дома все очень маленькое. Мне не нужен барашек». Мне нужен барашек, конечно же. Нарисуй барашка. И я нарисовал. Он внимательно посмотрел на мой рисунок и сказал: «Нет, этот барашек совсем хилый. Нарисуй другого». Я нарисовал другого. Мой новый друг мягко снисходительно улыбнулся. «Ну ты же сам видишь», — сказал он. «Это не барашек, это большой баран. У него рога». Я опять нарисовал по-другому. Но он от этого рисунка отказался. «Этот слишком старый. Мне нужен такой барашек, чтобы жил долго». Тут я потерял терпение, ведь надо было поскорее разобрать мотор, и нацарапал вот что. И сказал малышу: «Вот тебе ящик, а в нем сидит твой барашек». Ну как же я удивился, когда мой строгий судья вдруг просиял. «Вот такого мне и надо. Как ты думаешь, много он ест травы?» «А что? Да ведь у меня дома всего очень мало. Ему хватит. Я тебе даю совсем маленького барашка». «Не такого уж и маленького», — сказал он, наклонив голову и разглядывая рисунок. «Смотри-ка, мой барашек уснул». Так я познакомился с маленьким принцем. Не скоро я понял, откуда он явился. Маленький принц засыпал меня вопросами, но когда я спрашивал о чем-нибудь, он будто и не слышал. Лишь понемногу из случайных мимоходом оброненных слов мне все открылось. Так, когда он впервые увидел мой самолет я рисовать не стану, мне все равно не справиться, он спросил: «А что это за штука?» «Это не штука, это самолет. Мой самолет. Он летает». И я с гордостью объяснил, что умею летать. Тогда малыш воскликнул: «Как? Ты упал с неба?» «Да», — скромно ответил я. «Вот забавно». И маленький принц звонко засмеялся, так что меня взяла досада. Я люблю, чтобы к моим злоключениям относились серьезно. Потом он прибавил: «Значит, ты тоже явился с неба. А с какой планеты?» Так вот разгадка его таинственного появления здесь, в пустыне, подумал я и спросил напрямик: «Стало быть, ты попал сюда с другой планеты?» Но он не ответил. Он тихо покачал головой, разглядывая самолет. «Ну, на этом ты не мог прилететь издалека». И надолго задумался о чем-то. Потом вынул из кармана барашка и погрузился в созерцание этого сокровища. Можете себе представить, как разгорелось мое любопытство от странного полупризнания о других планетах? И я попытался разузнать побольше. Откуда же ты прилетел, малыш? Где твой дом? Куда ты хочешь унести барашка? Он помолчал в раздумье, потом сказал: «Очень хорошо, что ты дал мне ящик. Барашек будет там спать по ночам». «Ну, конечно. И если ты будешь умницей, я дам тебе веревку, чтобы днем его привязывать, и колышек». Маленький принц нахмурился. «Привязывать? Для чего это? Но ведь если его не привязать, он забредет неведомо куда и потеряется». Тут мой друг опять весело рассмеялся. «Да куда ж он пойдет?» «Ну, мало ли куда. Все прямо, прямо, куда глаза глядят». Тогда маленький принц сказал серьезно: «Это ничего, ведь у меня там очень мало места». И прибавил не без грусти:
Если идти все прямо да прямо, далеко не уйдешь. Ну, на сегодня это все. До новых встреч!